День охраны труда. Как вы знаете, этот год объявлен год без травматизма в сельском хозяйстве. Первая половина нашего занятия пройдет на улице, вторая половина будет в актовом зале. На первом учебном месте ситуация следующая. Во время трамбовки силосной ямы механизатор, нарушив правила техники безопасности, перевернул объект техники, кабина сложилась, достать его оттуда невозможно. Телефоны службы МЧС 111-112. По умолчанию, так чтобы вы понимали на будущее, не дай бог, конечно, что это случится, это еще и телефон 103.